Все, давайте, я за... Сядь сзади, вот так. Да, я тут наклоняйся назад. Так тебе нормально. Сейчас. Вот. Вот. Ростик. Беги, беги. А зачем мне бежать? Я чужой, Дай на руку, дай мне. Да, с другой стороны, вот так. Ростик, отойди. Моим руки. Нажимай, дай мне. Меня хочется. Алиса, собирайся. Я не хочу. Да быстрее. Будем держать цифру. Давай, сильно катайся. Давай задом сядь. Кто-то в меня не попал. Давай. Ну давай. Садись. Садись, я тебя. Ну, давайте я давай здесь в сторону. Да не надо, Лёх, убей. Дай мне. Давай. У меня тут нет. Я лучше по-другому. Я не буду ехать. Лёх, не стреляй! Лёх! Да не надо! Ладно, чего? Бери пушку. Бери вот его пистолет. Лёха, бери вот его пистолет. Лёха, бери. Почему? Ну все, положи и все. Лёх. Ай, на меня. Давай, нормально, я. Вот. Все. Лёха, раскатайся. Давай. Раскатай, я буду какую. Давай. Лёх! Лёх! Где вы? Бери пистолет, пожалуйста. Какой пистолет? Я не знаю. Давай. Ну, Лёх, бери. Что есть еще? Ну, Лёх, бери. Ты что, я тебя не стреляю, все. Ну, Лёш! Нормально. Да. Ростик, ты как можешь? Вон, Ростик, телефон сейчас. Пожалуйста. Ты всех выстрелишь. Пожалуйста, Лёх. Ну и зачем? Я выстрелю. Вы быстро? Давай подождем папу. А, теперь ты папу ждешь, да? Да, Лёх, давай подтягиваться. Ну, Лёх, пожалуйста.
Леха, пожалуйста. А что, он водой стреляется? Да. Ну да. Попробуй прыгнуть. Мне кажется, нет. Нет, Попробуй нас, Даша. да не надо. Да не надо.